А еще эта страна известна и любима во всем мире благодаря своим романтическим балладам и темпераментным джигам. И русской душе оказались близки нежные и веселые ирландские песни. Да и ежегодные летние баталии в Северной Ирландии между католиками и протестантами очень уж похожи на русскую национальную забаву «Стенка на стенку». Ирландскую музыку я люблю за то, что в ней передаются те человеческие чувства, которые возникают не то что в душе, но в сердце человека. А вот вопрос национальной гордости по количеству выпитого за один вечер остался открытым. Мы как-то устраивали соревнования, никто никого не перепил, упали оба. Кельтские напевы предпочли в этот вечер послушать и американские студенты, проводящие каникулы в нашем городе. Хорошая музыка, если ты любишь танцевать. Равнодушных зрителей в клубе Лила не было. Под эту музыку действительно можно отдохнуть душой и ощутить свободу мира. Ирландцы, они вообще изначально свободны, и музыка у них такая же. Хорошо страна Ирландия, которая так далека по карте, но так близка нам по духу. Марина Золотухина, Владимир Дудник, Инна Ступак, Южный регион Инфо.